Один китайский философ сказал, у человека всегда есть выбор, выбор поведения. И с утра, например, я встаю, думаю, или в плохом настроении мне быть, или в хорошем настроении. Я всегда выбираю хорошее настроение. И как это достигаю я, например? Очень помогает, особенно по утрам у человека повышается повышенный кортизол. Поэтому вот чтобы погасить этот кортизол, нужно принимать, или условия, если моря нету, то душ можно холодный, более-менее холодный, или ванну можно принять, или просто на холодный воздух нужно просто выйти, чтобы организм чувствовал какой-то вот там температурный стресс. И вот сейчас я утром, вот небо такое голубое, и сейчас я хочу окунуться в воду. Это декабрь месяц.